Да, значит, на 5-м этаже люди сидят с компьютерами, с телефонами, с любой хуйней. Чтобы у тебя не отметали телефон и компьютер, в месяц нужно платить 200 тысяч рублей. Я-то за базаром следить не буду. Я за ним следил уже, блядь, 20 дней. Они подохуели реально. Я 20 дней вел себя нормально. И я любому мусору, бандиту объясню, что я 20 дней, блядь, нормально себя вел. Они просто попутали все. Вот и все. И это происходит каждый день. Каждый день. Говорят по поводу там, я первый день заехал, говорю, что вас беспокоит? Я говорю, меня не беспокоит, что тут охуенно весь коридор всю ночь. Собаки лают и так далее. Мне прям претензии посыпались прям вечером. То есть они все общаются. Ну понятно. Зашел на прогулку, начались угрозы. Угрозы за дверью, угрозы на прогулке, угрозы везде, где только можно. Это и сейчас продолжается? Ну вот сейчас это происходит. Это вот начало происходить, то есть они застыли на один день и потом опять начали. Причем я пытаюсь нормально разговаривать с сотрудниками, да, я не жалуюсь, я не кричу. Они, видимо, нормального языка не понимают. Хорошо, будет другой язык. Значит, сотрудник здесь, принимающий решение, меня с карантина умышленно привел в 312-ю хату для того, чтобы там меня разводили на деньги. Там персонажи, которые сидят, конкретно этим занимаются, не первый год, у них здесь эта схема, и, видимо, руководители получают от этого. 12 человек делятся 6 на 6. 6 у тебя добрые, 6 у тебя злые, понимаешь? И каждый день, вот сколько я там был 7 дней, вот каждый день идет психологическая атака, понимаешь? Они там меня пароли разводили вместе с сотрудниками, блядь, которые здесь работают, и потом они меня сюда привели. К вам привели, понимаешь? Ты что, не понял, что с тобой вор разговаривает, блядь? За тормозами орет мне, прикинь? Просто я нахожусь в хате, он стучится в дверь, такой, двери, блядь! Начинают крики вот эти, понимаешь? А знаешь, что за той стороной происходит? Запиши, пожалуйста. Ноги за мобильный телефон. 10 тысяч рублей. Справка по раку. 1 500 000. Здесь есть доктор по фамилии по-армянски. Мадаян. А? Мадаян. Да, ездит на BMW X6. У вас нет BMW X6? А видите, у кого-то есть. Ездит на BMW X6. Это когда тот, кто справка. Мадаяну понятно. Да. У нас его сейчас не будет уже, его увольняют. Супер. Значит, не во всех корпусах, но в некоторых корпусах можно без шлюху, блядь, в камеру 50 тысяч рублей. Если у тебя, сейчас я, блядь, все вспомню, что они же, блядь, такие интересные. Если, я хочу подчеркнуть, что то, что я сейчас говорю, это человек, который, блядь, просидел тут, блядь, 3 недели. Если у тебя на курке отмели трубки, то за каждую ты можешь заплатить по 5 и ее вернут. Пока все бьется. Значит, С нашими данными. есть еще одна жесткая информация. Я, конечно, от нее охуел, я сейчас, честно охуел. Значит, мы выходим с утра на проверку. Вот мы выходим, вот у нас дверь в камеру, вот мы вышли на проверку. Значит, что это про долг? Значит, есть женщины с собаками. Я хуй знает, я не видел, не слышал, но они так говорят. Да, причем, если женщина с собакой стоит близко, то сегодня типа с ней можно договориться. Это стоит 40 тысяч рублей. Тебя с ней заведут, блядь, в хату, поебешься и потом тебе вернут. Если она стоит далеко, то она сегодня не работает. Заплатить сотрудникам за нейтральную обстановку в тюрьме. Я не знаю, кому там эти деньги идут, 180 тысяч рублей.
180 тысяч рублей, типа, блядь, они посадят тебя в такое место, где тебя, блядь, никто трогать и разводить не будет. Ты когда-нибудь видел заключенных с часами на руках? Не баландеров, заключенных. А я видел. Это, блядь... Мы тебя сейчас на Кичу отправим, тебя, прям пиши, дословно, мы тебя сейчас на Кичу отправим, тебя трое будут держать, а четвертый будет ебать в жопу. А за что? А за то, что ты, блядь, не понимаешь, что это, блядь, тюремная жизнь, блядь. Блядь. Какого хера Путин выступает на телевизоре и говорит, давайте бороться с коррупцией? Он что, блядь, с ума сошел? Я пошел бороться, и что дальше? Он что, побольше людей хочет посадить в тюрьму? Или чего? Если он гарант Конституции, то где она? Если Путин гарант Конституции, где она, мать твою? Если он не гарант, тогда пусть он скажет, я не гарант Конституции.